Пацаны, костромичи, я служил в ПВО. Год призыва 77-79. Я служил в ПВО. Прибалтика, Рига, ну, воздушный пограничник, ПВО, противовоздушная оборона. А я вас поздравляю с Днем пограничных войск и дарю сам Пековское свое стихотворение. Слушайте внимательно. И стал ты, пацан, пограничником, в школе не был отличником, гордо принял присягу, готов на доблесть и отвагу. И мама гордится тобою, твой взгляд следит за скалою, не дремлет бушман с обрезою, тебе страшно, не скрою. Крепко цевьё обнимаешь, и девушку ту вспоминаешь, прижавшись к холодному скату. Я помню о вас, ребята. Теперь ты не спишь ночами, твой бой не закончился сволочами, не страдаешь характером слабым, и нет никакой преграды. Теперь ты солдат-пограничник, теперь ты боец и отличник. Спасибо, с наступающим праздником, Днем пограничника. Спасибо. Старшина Игнатьев Николай Константинович. Старшина. Спасибо. Да.